Хочу, чтобы мы дружили с этой Европой. У нас общие корни. У нас ни с кем нет общих корней, только с Европой. И только одни – христианство. У них западное, у нас восточное, но это главное. Здесь абсолютно справедливо было сказано о том, что вот как раз во Франции транслируется противоречие с теми ценностями, которые действительно есть в Европе с точки зрения права, с точки зрения традиции. Кстати говоря, спор о том, что является отражением в законе. Вообще государственное строительство, правовое строительство всегда проистекало из традиции и морали. Нет другого пути развития человечества. Поэтому сегодня было бы абсурдным говорить о том,